крупные водные жуки-плавунцы длиной 29-37 мм. Тело широкое, позади середины сильно расширенные. Надкрылья к вершине сильно сужены и от места начала сужения сильно уплощены. Окраска зеленовато-бурая, бока передней спинки и надкрылий с желтой каймой. Низ тела слабо затемнен. Красновато-желтый самец отличается от самки дисковидно расширенными передними лапками. Вид приурочен к крупным, хорошо прогреваемым, стоячим и медленно текущим водоемам. Переносит значительное засоление воды. Имаго и личинки-хищники. Жуки хорошо летают и часто прилетают на источники света, преодолевая при этом значительные расстояния.